Пациенту 62 года с жалобами на головокружение, шаткая походка, ухудшение памяти. Основная жалоба — затруднение хода при обычной жизни. Он не может пешком ходить, сразу возникает головокружение, он должен присесть. Вот с такими жалобами он обратился. Эти жалобы достаточно выраженные, чтобы лимитировать его повседневную нормальную жизнь. Мы сегодня сделали исследование сосудов головы, обнаружили критическое сужение одной из сосудов, кровоснабжающих головной мозг и отвечающих за координацию, в том числе за ходьбу. Восстановили просвет критического сужения, восстановили нормальный кровоток. И я думаю, что у пациента все будет в порядке.